Здравствуйте, друзья! В эфире Геоэнергетика Инфо. Максим Радайкин. И я, Борис Марцинкевич, всем добрый день. Борис Леонидович, на фоне вторжения на территорию Российской Федерации вопрос транзита газа через Украину может быть окончательно решен. Еще в 2022 году Украина отказалась принимать газ через ГИС «Сохрановка», и до недавнего времени ГИС «Суджа» оставалась неприкосновенной, а местные жители говорили, что спокойствие в области обеспечено газоизмерительной станцией. Каковы будут последствия в случае выхода из строя «Суджи» для России и Европы? Ну, давайте по порядку. Через Украину ничего не транспортируется через газотранспортную систему. Действительно, по договору, подписанному в декабре 2019 года, две точки входа было предусмотрено через газоизмерительную станцию «Сохрановка», через газоизмерительную станцию, вот, о которой идет речь, Суджа. В мае 2022 года оператор газотранспортной системы Украины отказался принимать газ. Ежедневно обновляются заявки со стороны «Газпрома», ежедневно идет отказ. Для чего это делает «Газпром»? Для того, чтобы подчеркивать, что он готов выполнять условия договора, нарушение идет в одностороннем порядке со стороны партнера по договору. Мотив, по каким причинам отказ, нет возможности инспектировать газоизмерительную станцию. На что спокойный, флегматичный ответ со стороны «Газпрома». Ситуация всегда была ровно такой же. Всегда ваши инспекторы приезжали, никто никаких препятствий не чинил, никаких проблем нет. Если вы считаете, что изменились обстоятельства, будьте добры доказать, что это форс-мажор. Доказательств нет, ситуация подвисла. Если говорить о том, как могла бы киевская власть прекратить поставки по ГТС Украины российского газа, ну, собственно говоря, Уренгой, Помаров, Ужгород проходит по всей территории бывшей Украинской ССР, и остановить работу газопровода можно было в любой момент. Со словами «у нас сюда упал самолет, взорвался танк и что угодно еще». Тем не менее, этого не происходит, и я не самый большой конспиролог, но если на протяжении всего времени, прошедшего с 22 февраля 22 года, с 24 февраля 22 года, газ идет исправно, значит, какие-то договоренности есть, о которых мы, если услышим, то очень не скоро. Что может измениться в том случае, если доберутся до газоизмерительной станции вот эти джентльмены, которые вошли на нашу территорию, ну, на мой взгляд, ничего не изменится. Потому что, опять же, на протяжении последних суток никаких событий на газоизмерительной станции, на газоперекачивающей станции не произошло. Хотя, очевидным образом, все возможности для этого есть. У нас есть индикаторы, которые, на мой взгляд, совершенно точно скажут, не происходят ли там какие-то события. Это торги на голландской бирже TTF. На день сегодняшний порядка 22 миллионов кубометров газа в сутки проходят через газоизмерительную станцию Суджа. Соответственно, если они перестанут проходить, дефицит газа, соответствующий скачок цен. Так что можем спокойно наблюдать за торгами. Наиболее такой оптимальный, объективный показатель, поскольку сейчас поток новостей из Курской области настолько плотный, что тут два варианта. Либо верить во все подряд, либо временно отключить и включаться два раза в сутки, проверять, что же там на самом деле происходит. Поток фейковых новостей, поток просто панических сообщений бесконечный какой-то идет. Так что вот такая обстановка. С учетом того, что в декабре этого года заканчивается договор о транзите, и киевские власти многократно уверяли, как не хотят они ни за что подписывать новый договор о транзите, вероятность того, что транзит прекратился на несколько месяцев раньше, сказать, что Россия, «Газпром» к этому не готовы, но очевидным образом готовы. Что единственный способ сохранить использование газотранспортной системы Украины как транзитной мощности – это соглашение с европейскими потребителями российского газа о том, что меняется точка передачи. Точка передачи прав собственности. Если сейчас по договору с европейскими компаниями «Газпром» обязан поставлять газ до их газотранспортной системы, то вот новая точка, там, где будет обнаружена граница России и Украины. Здесь достаточно корректно выразился. Будут ли такие попытки? Опять же,
в открытых источниках ничего по этому поводу не говорится. Но если вспомнить, куда, собственно говоря, поставляется газ по Уренгой, Помар и Ужгород, а это речь именно об этой сети магистральных газопроводов, то после Ужгорода вход в Словакию, далее Чехия, Венгрия, Австрия. Венгрия подстрахована целиком и полностью. Еще осенью прошлого года премьер-министр Венгрии Орбан, по-моему, с удовлетворением констатировал, что есть соглашение об увеличении поставок по турецкому потоку, в том случае, если транзит будет прекращен. Что касается Австрии, она будет отсечена. Мощность турецкого потока не настолько велика, чтобы удовлетворять еще и потребности Австрии, тем более, что строительство Балканского потока было прекращено. Я не знаю, по какой причине Болгария предложила название «Балканский поток». Может быть, им не нравится название «Турецкий поток», мне сложно сказать. Но маршрут для второй нитки турецкого потока — Турция, Болгария, Сербия, Венгрия. Дальше должна была последовать Словения и Австрия. С тем, чтобы замкнуть кольцо газовое с севера. Через северные потоки должны были прийти поставки в Баумгартен, он же Central European Gas Hub, с юга через турецкий поток туда же, то есть тем самым кратно увеличив надежность поставок. Но чего нет, того нет. Как будет чувствовать себя Австрия после этого, сказать сложно. Если кто-то следит за перипетиями того, что происходит в Австрии, там как-то одновременно два течения. Есть политики, которые кричат, что нам необходимо как можно быстрее избавиться от зависимости от российского газа. Есть слегка недоумевающие газовых дел мастера, которые спрашивают: ну хорошо, избавимся, а как мы его получать-то будем, откуда? В виде СПГ у нас как-то не наблюдается морского побережья в Австрии, не сложилось. Получать через Германию. Германия, если помните, где-то с месяца назад очень изящно подняла транзитные цены, транзитные тарифы. Больше того, для того, чтобы побыстрее заполнить свои хранилища, Германия время от времени вообще прекращает поставки всем остальным. И при этом те регистрационные терминалы, которые Германия за бюджетный счет успела понаставить, толком не используются. Далеко не все, далеко не на полную мощность. То есть клубок европейских дружных народов продолжает развиваться во все стороны. Во что это может превратиться, сказать сложно. Самая тяжелая ситуация, вероятнее всего, будет у Словакии. У нее тоже нет моря, если кто не помнит, как географически она расположена. Каким образом она еще может получать газ? Только через Германию. Ну, тут я уже все повторил. Может быть, конечно, каким-то образом это обрадует, ну, предположим, греческих владельцев регистрационных терминалов. У них за последние годы мощность регистрационных терминалов выросла до 22 миллиардов кубометров. Такого объема газа Греции, разумеется, не надо. И один из вариантов использования трансбалканского магистрального газопровода, если кто уже успел забыть, он шел через тот же Ужгород, но дальше уходил через Молдавию в Румынию и далее через Болгарию в Турцию. Потому, собственно говоря, так и назывался, и были ответвления в Италию и так далее, и так далее. Он перестал работать, поскольку «Газпрому» после введения в эксплуатацию турецкого потока это просто не нужно. Трубы на месте, если поменять компрессорные станции, можно поставлять газ с юга в обратном направлении. И тогда Словакии что-то достается. Но поскольку дополнительных газопроводов никто не строил, терминалы есть, газопроводов нет, Словакия, наверное, окажется в самой сложной ситуации. Но я думаю, что премьер-министр Фицо в курсе. Вряд ли мы тут большие секреты для него раскрываем. Какие-то контрмеры должен был предпринимать, но, опять же, из открытых источников неизвестно. Лично мне казалось, что именно Словакия и станет инициатором переноса точки передачи прав собственности на российский газ, на текущую границу России и Украины. Но, опять же, пока вслух никто об этом не говорит, а с учетом того демарша, который устроил Брюссель руками Киева, я имею в виду блокировку поставок нефти от «Лукойла»,
в Словакию и Венгрию. Отношения между Словакией и Украиной, соответственно, Венгрия и Украина находятся, ну, даже если очень мягко выражаться, не в лучшем состоянии на день сегодняшний. Так что будем смотреть, во что это превратится все то, что происходит сейчас на Земле. Напомню, что через суд же по итогам прошлого года было прокачано более 12 миллиардов кубометров, хотя, ну, так скажем, проектная мощность максимальная, что можно поставлять, 15,5 миллиардов кубометров. Но в любом случае, ну, есть же такая поговорка: снявши голову, по волосам не плачут. Если у «Газпрома» не работают северные потоки, оба не работает Ямал-Европа, то вот эти то ли 12, то ли 15 миллиардов кубометров погода уже точно не делают. Так что какой-то большой катастрофы, если будут нанесены повреждения, так скажем, газоизмерительной станции, газоперекачивающей станции в Суджи, для России не произойдет. Мы к этому готовы. Это могло произойти в декабре, но если волею случая это произойдет в августе, но это не самая большая проблема. У «Газпрома» и у России их и без того, к сожалению, хватает. Если говорить серьезно, то до Курской атомной электростанции от границы порядка 70 километров. Даже если исходить из того, что мы сейчас слышим, то ли на 5, то ли на 10 километров вглубь нашей территории вклинились, но в любом случае это 60 километров. Поверить, что по земле они дойдут, ну, можно, но отдел фантастики все-таки на другом этаже. Если говорить о том, давайте просто вспомним, что такое Курская атомная электростанция и заодно Курская атомная электростанция 2. Курская АЭС – это 4 реактора РБМК-1000, уран-графитовые. Из них 2 в холодном останове по той причине, что строится Курская АЭС-2, атомная электростанция замещения. Строят там сейчас одновременно 2 блока на базе реакторов ВВР ТОИ. Это модифицированные, так скажем, более усовершенствованные ВВР-1200, чуть больше мощность, чуть ниже себестоимость, чуть больше цифровизация. Они сейчас строятся уже на предпоследних, так скажем, стадиях. Уже была и промывка реактора на первом блоке, и имитаторы ставили, проверяли, как все работает. В принципе, там дело идет к загрузке ядерного топлива и к выходу на минимально контролируемый уровень. Что касается того, как прикрывают атомные электростанции физическая охрана, так скажем, это, разумеется, секретная информация, которая не разглашается в открытых источниках. Следить можем только косвенно. Я думаю, что все нормативы по обеспечению безопасности выполнены давным-давно на Курской атомной электростанции. Если сейчас заглянуть на сайт концерна «Росэнергоатом», все, что мы там видим, Курская атомная электростанция работает в штатном режиме, 2 реактора в работе, 2 строятся, 2 в режиме холодного останова. Поверить в то, что не были предусмотрены меры против беспилотных всевозможных летающих аппаратов, ну, у меня тоже не получается. Я уверен, что здесь перестраховка двойная и тройная. Уж от чего, от атомных катаклизмов мы точно стараемся себя беречь. Нормативы достаточно давно отработаны. Если теоретически, отличие реакторов РБМК – отсутствие корпуса как такового, в отличие от ВВР, где все, как известно, в металлический кожух упрятано, и это не единственный барьер безопасности. Я думаю, что в связи с этим как раз защита от воздушных нападений наверняка была усилена. Именно поэтому такое спокойствие со стороны Росэнергоатома, Росатома, никаких сообщений о том, что предстоит остановка станции или что-то еще. Станция достаточно важна, это один из крупнейших объектов генерации объединенной энергосистемы центра, куда, в числе прочего, входит и столица нашей Родины. Но если говорить о выводе мощности конкретно с Курской атомной электростанции, это прежде всего наши черноземные области, Курская, Орловская, Воронежская, Тамбовская. Вот это она обеспечивает. 2 гигаватта генерации, да, они будут совершенно не лишние. И для того, чтобы не было никаких системных сбоев, конечно, я думаю, будет приложено максимум усилий, чтобы Курская атомная электростанция продолжала работать в штатном режиме.
Борис Леонидович, большое спасибо за комментарий. Друзья, на фоне креатива нашей Государственной Думы по замедлению Ютуба подписывайтесь на наш телеграм-канал. Ссылка будет в описании к данному ролику и в закрепленном комментарии. Там же будут реквизиты для желающих финансово поддержать наш проект, чтобы мы дальше также бодро вещали на просторах интернета. Спасибо, до новых встреч. Не забывайте о том, что такое туман войны. Не исключено, что к концу дня все будет выглядеть несколько иначе. Так что следим за событиями. Спасибо за внимание. Всем всего доброго.